отмечаем мы День всех учителей. Нелегкую профессию вы выбрали себе, но благодарность детская всегда в вашей судьбе. Желаем вам на много лет и сил, и вдохновения. Примите же букет цветов и наши поздравления. С Днем Учителя в России, вам душевного тепла, достижений мира, силы, чтоб счастливая жизнь была. Вам терпения побольше, чтоб уроки проводить, интереснее, лучше, дольше и учеников любить. Вам высокое слово, мы повторяем его снова и снова. Старший товарищ наш искренний друг, он ключ открывающий кладезь наук. Можно в мире всему научиться, воплотить много новых идей. Но учителям нужно родиться, чтобы жить на земле для детей. Кто нас мучит, кто нам знания дает? Это школьный наш учитель, удивительный народ. С вами ясно и светло, на душе всегда тепло. И простите, если в срок был не выучен урок. От души вас поздравляем, наших всех учителей. И здоровья вам желаем, и проказник победим. Главное, листья решили таять в голубых квадратах школьных храм. Первоклассники вновь буквально ставим. Некогда старять учителям. Солнце луч по паркам нашим скачет, весело подмигивая нам. Мы растем, а это значит, некогда стареть учителям. Тянет нас от школьного порога к новым стройкам, к звездным кораблям. Надо нам еще успеть так много, некогда стареть учителям. Они приводят в школу с нами, вернее, чуть пораньше нас. Мы с ними заново открыли звездный мир и даль земли. Они мечтой закрыли, сердца надежду зажгли. Метет и снег, шуршит ли осень, срываешь дроблую листву. Они всегда с собой приносят и щедро дарят нам весну.